Если говорить о творческих планах Главного управления культуры и туризма, то, наверное, стоит начать с региональной студии звукозаписи, потому что в январе этого года наконец-то наша студия региональная начала свой творческий путь, и мы уже запустили первый проект, который уже в полном ходе набирает обороты. Нужно сказать о том, что этот проект имеет очень важное значение для культуры Гагаузии, потому что мы привлекли людей старшего поколения, там работают наши, наверное, скажу, бабушки, дедушки, наши артисты пожилого возраста, которые возрождают, вспоминают и дают новую жизнь старым, добрым гагаузским песням. Некоторые песни практически уже никто не знает, но вот мы нашли артистов, которые согласились принять участие в этом проекте. Мы собираем эксклюзивные песни, и я думаю, что к концу весны этого года этот проект будет реализован, и новый диск выйдет в свет, которого мы с нетерпением ждем. Естественно, худсовет выберет самые лучшие произведения, профессионалы, звукорежиссеры, звукооператоры почистят, поработают над этим. И я думаю, что совсем скоро мы сможем порадовать Гагаузию новым эксклюзивным сборником. Если говорить о творческой жизни автономии, то нужно еще сказать о том, что в этом году мы запланировали турне гагаузского народного ансамбля песни и танца «Дюзова» под руководством Татьяны Щеголевой. Мы запланировали на весь год. Первый концерт стартовал 7 февраля. Стартовал он со сцены Камрадского дома культуры. Ежегодно этот концерт проводится. Ну и мы решили, что это прекрасная дата для начала этого проекта. Мы запланировали себе несколько концертов, которые уже со дня на день тоже уже начнутся. То есть, если говорить конкретно, то 11 февраля нас ждут в Авдарме, 18 февраля Дюзова едет в Тамай, 4 марта мы едем в Кангас, 9 марта нужно здесь остановиться, и нужно сказать, что 9 марта наша легендарная именитая Дюзова примет участие в международном региональном фестивале «Мартишор». Нужно отметить, что за последние 7 лет наших коллективов не было на сцене кишиневских, и мы с гордостью хотим сказать, что в этом году мы примем наравне со всеми республиканскими коллективами, мы примем участие в этом фестивале и с нетерпением ждем. Также мы едем в Тараклею, нас ждут в Кантемире, ведем переговоры с Чемишлией. Летом мы вернемся обратно в Гагаузию, мы посетим 28 августа, мы поедем в Чешмекёй, мы поедем в Кирсово. То есть нужно просто следить за афишей и посетить данные концерты. Хотелось бы отметить, что в этом году стартует еще один новый проект. Мы решили, что в Гагаузии достаточно хорошие потенциальные музыкальные школы. У нас очень много талантливых детей, талант которых обязательно нужно было показать на большой сцене. Если мы посещали музыкальные школы и видели их по отдельности, видели какие-то отчетные концерты, то в этом году мы решили все эти школы собрать на одной большой сцене. Мы решили, что мы поедем в город Вулканеште. Нас там тоже ждут. И фестиваль музыкальных школ обязательно в этом году проведем в городе Вулканешт. Пока он будет просто фестивалем и без конкурсной основы, потому что хотим посмотреть на наши творческие молодые таланты, посмотрим, что из этого получится. И дальше думаю, что этот проект, этот фестиваль тоже станет традиционным и будет жить. В этом году Главное управление культуры и туризма совместно с муниципальным театром имени Савелия Кюся проведет фестиваль, театральный фестиваль «Свободная сцена». В этом году это третий раз проводится этот фестиваль, и нужно отметить, что он набирает обороты. Если в первый год
было только 3 коллектива, в прошлом году было 5, в этом году их 7 уже заявок, поэтому тоже ждем с нетерпением, тоже, уважаемые, следите за афишей, следите за рекламой и обязательно приходите. Но нужно сказать, что место проведения, этот фестиваль в этом году, мы поменяли место проведения, и в этом году театральная сцена пройдет на сцене в городе Чедерлунга, на сцене Дома культуры в городе Чедерлунга. Также хотелось бы отметить, что свою творческую работу продолжает в том же ритме, в том же духе художественная галерея, региональная художественная галерея и несколько проектов, которые уже запланированы, тоже хотела бы о них сказать. Совсем скоро фотовыставку мы сменим выставкой художников, творчестве которых отражены гагаузские женщины. То есть художники, которые воспевают в своем творчестве женщин, обязательно примут участие в этой выставке, так что приходите. В апреле мы планируем персональную выставку «Метро», который является обладателем ордена Михаила Чекера, это Андрей Варлак. Тоже мы готовимся к этой выставке и с нетерпением ждем. В мае планируется выставка Сергея Савостина и Дмитрия Савостина. В июне традиционная выставка «Конкурс лучших работ 3 художественных школ Гагаузии». Ну и хотелось бы остановиться и немного отметить о том, что в августе мы ждем и планируем выставку, персональную выставку начинающего художника Виктории Кара. Виктория не живет в Гагаузии, но она гагаузка, все корни здесь, и она работает, живет в России и очень хочет показать свои работы здесь, в Гагаузии. Поэтому мы пошли навстречу и также планируем и организовываем эту выставку вместе с Викторией. Нужно также сказать, что совсем скоро, только вот дата еще не утверждена, дата проведения международного конкурса фестиваля «Тюрквизион». Гагаузию в этом году на «Тюрквизионе» представит молодая, талантливая исполнительница. Мы в ее силах уверены, она к этому готовится. И я думаю, что как только будет известна дата проведения данного конкурса, мы обязательно еще раз встретимся с прессой и объявим о том, как мы готовимся, когда, и обо всех деталях и мелочах обязательно скажем.